Зеркальный. Закрываются порталы зеркальными шторками один за другим. Я подхожу к бывшей открытой двери и не вижу больше ничего, кроме своего отражения в проеме, где совсем недавно была возможность. Теперь тонкая серебряная перегородка, амальгама. Серебро отгоняет всякую чистоту, нечистоту и неправду, и не пускает ни туда, ни оттуда. Я на свободе, где клубок возможностей превратился в маленького зеркального паучка, который играет своими зеркальными латами. Когда он спокоен, его брюшко открывает себя, скукоживая латы почти до точек. Он открыт и доступен. Но когда нервничает, чувствуя приближение опасности, то его зеркальные латы мгновенно вырастают и покрывают его брюшко сплошным зеркальным щитом, делая его невидимым для других и недоступным для них. И они расстались прежними. Только зеркальный паучок убежал вдаль вместе со всеми своими порталами. Зеркальный.